Семен. Стул, розетка. Сейчас там втюхайте. Со стол. Второй раз стол Нет, там был стол и стул. Это я писал. Да, но второй раз стол и розетка сейчас. Стол я писал. Нормально. Здравствуйте, меня зовут Семен. Я являюсь генеральным директором фирмы по производству столов для ремонта контрольно изменительных приборов. Чем мы занимаемся. Наша основная деятельность заключена в том, чтобы делать столы, на которых ремонтируют контрольно-измерительные приборы. Там манометры, термометры и прочее. Вот. Значит, мы устраиваем стол, розетку, проводим электричество. И чтобы было удобно, делаем это все на, на столе непосредственно э, совершать там, различные операции ну, тут можно как говорится и ремонтировать приборы можно делать другие э, мелкие или электрические работы вот. э, очень интересная штука здесь можно что сделать здесь можно Широкий простор, можно абсолютно делать все, любые электрические работы, любые любой ремонт там кип, кип приборов. Вот. Ну вот основную идею э, я собственно преподал деятельности нашей компании. Если интересно, пожалуйста обращайтесь. Вот. Мне все, спасибо. Скажу, Мне показалось, что основную идею ты выразил в двух предложениях, а потом ты ее растягивал как резину очень долго. долго. Кто-то из нас занимался другим чем-то. Ну, здесь очень очевидно было. Потом стойка, может, был так это. Как-то мне показалось, вот я со стороны, может, сижу, вот так вот, немного пузо вперед, это, плечи вниз. Может, это, да, грудь вперед, там, подтянуться, так нормально и еще одно. Ты когда рассказываешь, вот я там, генеральный директор того-то, того-то, ты сам на своей же должности еще и посмеялся вместе. Но если ты расскажешь, то есть сделай вид такой себе, вот да, я такой-то, такой-то, такой представительный, постоянно слова вот, ну, и в конце. Ну, если вам понравилось, звоните, пишите, чао. Если понравилось, слово если. Можно сказать, надеюсь, вам понравилось. Все, А, Четыре. А, оценка, оценка? Оценка. <свят> оценка 5. Рассказ связанный. Все изложено правильно. Мысль доведена до аудитории. Ну, единственное, там минусы вот эти вот. Опять-таки генеральный директор себя вести построже по как и ну, предлагаете вы все-таки, ну, серьезно такие вещи, не просто там какие-то скалки там, детские игрушки. А так? Нормально все. За выступление. Держался ну, более расслабленно, нормально. Уверенно. Но единственный пример, к чему это по поводу рассказов. То есть можно было как какое-то вот интересное увлекательное сделать. Этого увлечения такого вот там вау, wow! шоу не было. Нет, нет. Вот. Что единственное, вот что-то можно просто придумал, то есть слово и другое слово, и между ними какой-то просто смысловой как бы связь и, и все. Потом, чтобы время протянуть, единственное такое тянулось. Все. <кх> Сценпи 6. Потому что я просто прослушал весь текст. Вот своими словами прослушал весь текст. Мне очень жаль, стыдно. Тесные <соцентричный> крики. <соцентричный> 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 я поставлю 3. Объясню почему. Ну, текст был сильно уж чересчур натянут. Вот, ну, по содержанию, проще говоря. По, по тому, как держался... Мне твой стиль вообще нравится так, он на самом деле симпатично выглядит, все классно. Каких таких там явных ничего такого нету. Вот. По тексту, вот я не помню посыла, если ты говоришь, что генеральный директор, надо это обыгрывать, а это не обыгралось. То есть ты посылку то дал, вот все почему говорят, что ты себя дальше вел не как генеральный директор. Это делается для того, чтобы что-то донести до аудитории. Если ты просто рассказываешь о товаре, то, может быть, не обязательно нужно было это делать, а лучше рассказать, в чем вау-фактор вау этого товара, как Пелевин говорит. Вот. А этого тоже не было, и что-то не то, не то получилось. Вот. Поэтому, поэтому так. Все. Ценка 4. Потому что я вообще мысль посередине потерял. Что там стол, что делает там с ним, что продают. Вот. И вот поэтому 4. Потому что я смотрю, в общем, как все выступление в целом, не смотрю по элементам, как выступаю. Поэтому 4. По ощущениям. Я бы не купил. Мне очень нравится, как ты выступаешь обычно, но ты такой занудный, капец. Ну, о, я вам сейчас расскажу про столы. Блин. Тебе надо, если ты не...